здравствуйте очень рад всех приветствовать вот я константин скритутский скульптор закончил национальную академию искусств по факультету скульптуры но сам того не ожидая почему-то начал заниматься вот тем что сейчас занимаюсь все началось с вот подобных как бы скульптурочек больших совершенно. Это мне было предложено вице-президентом Киевской ландшафтной инициативы Владимиром Калинко. Он предложил с вот таких вот элементарных вещей, допустим, росло огромное дерево и срезаны две большие ветки, как бы стволы. И как-нибудь бы интересно их обыграть, что ли. Вот и был предложен вот один из самых первых вот таких вот котят. Это липовый кот сделан очень быстро, сидит возле Золотых ворот и так вот как бы радует глаз, кто, кто видел. Дальше вот подобная такая же как бы скульптура-инсталляция "Колокольное дерево". Очень интересная история. Было засохшее дерево возле Софии Киевской. Вот, и когда я сделал эти колокольчики, заказал, дерево спилили. И пришлось искать новое дерево. Вот найдены были вот такие вот сухие ветки в районе пейзажной аллеи, и вот теперь там находится колокольное дерево. Вообще сама как бы вот подобная, не знаю, акция, проект начинался очень, очень сложно. Вот было предложен парк имени Чкалова, который на улице Элеси Гончара. Вот там по каким-то стандартам определенным совершенно запрещена автомобильная корчевка. То есть все деревья, несмотря там на то, что им уже больше ста лет, запрещено вынимать из земли с помощью техники. То есть разрешено только вручную, что в принципе невозможно. И кроме как вот срезания их под самый асфальт, и потом они превращаются в такое место для парковки, вот это очень обидно, поэтому было предложение их каким-нибудь образом украшать. Вот это вот один из примеров, то есть была изготовлена уже в условиях мастерской балерина, и вот она на подобном дереве установлена. Вот самое начало было очень тяжелое, нас три раза забирали в милицию. У нас украли электроинструменты, меня лично побили. Вот недовольные жильцы, потому что выглядело очень странно, что приходят молодые ребята с электропилами, с инструментами такие, и что-то начинают, еще пытаются. Да это мы. Значит, сейчас вам будем делать все красиво. Ага, сейчас, 02, и приехали, и кто вы такие, а где ваши документы? А как может быть разрешение на то, что никогда в жизни вообще не практиковалось в городе, и на что давать разрешение? Когда с горем пополам появились четыре скульптуры, нам как-то уже начали верить, более-менее как-то доверять вот на... В данном моменте мы с другом приехали здесь должна была быть на этом месте скульптура спички просто деревянная спичка с такой керамической вот спичечной головкой мы приехали с бензопилой вечером вырезали эту заготовку а через день там появилось объявление просьба от жильцов что очень просим на этом месте сделать балерину так как она здесь еще и рядом проживает вот мне позвонил вот этот вот мой меценат из сказал, что нельзя ни в коем случае игнорировать такие просьбы, и вместо спички я очень довольна, что получилась балерина. Это одна из моих самых любимых скульптур. Но ну, это общеизвестно. Это в процессе создания, то есть он еще не совсем оброс иголками, у него только один глаз. Вот это вот. Меня некоторые люди обвиняют в как бы расточительстве строительных материалов. Вот, ну вот как бы после вот этого ежика э, началось очень активное э, как бы шевеление и в подобных проектах и появились люди, которые э, в частном порядке себе захотели подобные вещи заказывать э, поддержка с каких-то социальных э, организаций, что вот там у нас дети есть, мы хотим там прийти как-то поучаствовать, вот и очень активно проснулась масс-медиа. После ежика через месяц я давал по три-по четыре интервью в день. Мне уже просто ну, надоело совершенно повторять вот эти моменты. И как бы вот этот вот ежик стал таким переломным этапом. Дальше а, вот это кот, который еще без вилок. Это я очень люблю экспериментировать с материалами. В дальнейшем вот он начал обрастать потихоньку и сейчас он возле золотых ворот. То есть как можно еще материал использовать, ну такой обыденный в совершенно таких необычных целях, то есть вот из пластиковых вилок появилась шерсть у кота. Еще я очень хочу, чтобы скульптура становилась как можно ближе к людям, чтобы с ней можно было повзаим... повзаимодействовать, погладить ее, там, сфотографироваться, посидеть в этой скульптуре, вот. чтобы это не были какие-то бронзовые огромные памятники, которые так или иначе там, на нас давят или нас чему-то учат, а какие-то вот такие вот вещи, с которым можно относиться с любовью, с юмором, там. из последних работ я помешался просто на мозаике, это тигропчелы. Вот такой вот голубенький и желтенький. Их сейчас очень крепко привязывают к политической ситуации. То есть, как бы тот год, который ушел, оранжевенькая пчелка, понятно, почему голубенькая. Вот она вот грядет, и они вот куда-то улетают. В общем, вот такая вот ситуация они сейчас летают там же на том же олесе гончара только уже к сожалению возле дерева припарковалось несколько высоких машин и они уже без крыльев но ну, это не проблема отреставрирую в общем и самый главный как бы самый масштабный на масштабный проект на данном этапе это пейзажная аллея вот эта площадка с котами вот такой вот она имела вид история этой пейзажной… Вот эта территория рядышком стояли гаражи раньше. Территория была выкуплена какими-то, не знаю, мне неизвестными людьми. И там планировалась постройка высокого дома местные жители, владельцы, собственно, этих гаражей отстояли свою территорию, они возобновили свои гаражи, и она начала из себя представлять что-то, нечто вот такого плана. То есть это огромная бетонная стена совершенно невзрачного вида. С обратной стороны в нее заезжают машины. Вот. И мне предложили поучаствовать в украшении этого места и как бы вот на данных слайдах это самое начало, монтаж вот этой первой головы. Это называется кошка-сороконожка. Дальше её будет видней. Вот это вот она в бетоне. Все страшно испугались после того, как она вот такая вот появилась и сказали, может, может не надо, может, давайте что-нибудь другое там. Вот. вот это вот масштаб, компоновка, скажем так. То есть почему сороконожка, почему... Ну, а что здесь еще можно на такой длине-то? <связать> вот. И вот, собственно, то, что мы имеем сейчас. Эм, всему виновнику вот этот вот котик, этот кот сделан как бы вообще своими силами и своими э, средствами, что ли. Он относительно недорогой, на материалы пошло примерно около 8 тысяч гривен. Вот, и э, несколько десятков рук моих друзей. Э, мы сначала сваривали металлический каркас под этого кота, потом забрасывали его бетоном, потом я вылепливал глазки и зубки и нос, а потом еще две недели укладывали его мозаикой, я никогда в жизни не работал. С мозаикой, но это настолько интересно, она такая как бы яркая и очень много неожиданных моментов. Вот. И впасть мы этому коту вмонтировали лавочку. И когда вот этот вот мой меценат его увидел уже в окончательном варианте, он начал просто деньги собирать на парк обращался к своим знакомым каким-то, было найдено три огромных организации, из них мастер-класс, квазар микро и не помню еще какая-то организация, вот они как бы выделили средства и вот... А сейчас на пейзажной аллее вот такой вот, как бы, детский ландшафтный парк с дорожками, с вот этими вот стенками, открытыми кошачьими пастями, в которых все с удовольствием, вот, и детишки тоже влезают, фотографируются. Птицы тоже там не просто так сидят, это прикрытие для вытяжек из гаражей, и они же являются светильниками они светятся, эти птицы, и освещают. Прототип кота, кстати, еще двое подобных вот животных, появилось урны в форме игральных костей, вот таких вот решены. Дальше здесь мне очень понравилась сама идея вот этого пиксельного такого вот изображения детских портретов. Стена, которая бетонная, обычный, жуткий совершенно бетонный завор, который всех раздражает. Совсем немного денег нужно на китайскую мозаику и немножко фантазии для того чтобы изобразить какую-то какие-то графические элементы либо э, композицию и забор совершенно приобретает новую жизнь, новый какой-то смысл и превращается просто в плоскость для художников. Вот. вот так вот он выглядит целиком. То есть в данный момент это использованы обычные фотографии, которые в гугле любой может накачать, переведены в мозаику. И здесь вот как бы четыре ребенка, которые представляют различные континенты нашей планеты. Дальше мы... А, вот фонтан, два фонтана на пейзажной аллее, с э такой слоник, он маленькой девочки на ручке что-то там поливает, и зебры обнимающиеся, керамическая такая скульптура. Э из зебр, по-моему, уже вот сейчас идет фонтан, или еще не идет, но ну, скоро должен, улыбающийся такой милый. Да. Э вот бронзовые да, скульптурки, то, что я говорил про девочку. И тут у нее еще два друга. Это тоже фонтан. Непонятно, откуда вода. Вот. И котенок, который боится спуститься, чтобы не замочить лапки, вот он так. Да. Дерево с птичками, очень интересная мозаика, стекло, перламутр. Немножко дороговатая, но эффекты сумасшедшие, совершенно. Еще скажу, что сама концепция менялась каждый день, не было возможности проработки каких-то серьезных эскизов. То есть это настолько все спонтанно было концепции, вот так вот друг за другом, и некоторые вещи немножко не обдуманы, но тем не менее уже есть, дальше будем лучше делать. Вот здесь этих птиц пытаются кормить жители города. Вот котята. Тоже все их любят, там садятся, между ними гладят, их фотографируют. Вот это вот кубики, это решение технических совершенно... Там находится насос, который обслуживает фонтан. Мы очень долго думали, как его так как-то привести в чувство вот такое вот решение кубики-рубики. Ну, собственно, взаимодействие со скульптурами, то есть совершенно фантастические эффекты. Каким-то образом там летом собирается конденсат и в обед у него текут слюни у зайца, у, у кота. Я не ожидал такого эффекта. Мне безумно понравился эффект, что сидя вот в этих животных, полностью защищены. Такая сзади бетонная стена, и человек, когда вот сбоку он проходит, и он видит, что там у него из пасти торчат ноги, то есть явно лавочка занята и уже туда не стоит подходить. Даже можно довольно долго там сидеть. Единственное, что проблема, что там иногда ночуют такие вот люди небольшого достатка долго ночуют и потом там как-то не очень приятно сидеть. Ну, ну что ж, так вот получается. Ну вот. Такой вот пример. Я очень хочу, чтобы мои подобные проекты еще перебазировались, могли бы находиться в южных городах, так как они яркие, насыщенные и, скажем, может быть, так больше на курортные города рассчитаны. И все. Еще, еще сейчас вот мои коллеги они значит сделали такой очень интересный фонд имени меня называется каждый желающий там может э, расположить свою как бы концепцию свою идею э, поставить э, бюджет указать. И любой желающий из зрителей может поучаствовать в процессе того либо иного проекта. То есть здесь представлено, вот у меня уже как, какой, сколько он, полтора месяца, да, по-моему, находится вот мой проект. Я здесь предлагаю на улице, в районе улицы Костельной сделать новую скульптуру. Там такой микрофильмик об мне и о этой скульптуре, и вот уже собрано практически 70% средств на на эту канатоходку. То есть, здесь, как бы еще эм, просматривается реакция самих киевлян? То есть, хорошо, когда у меня есть там меценат, и мы с ней, он, он там хороший, потому что он мне деньги дает, и я хороший, потому что я его реализую проекты. А интересно, а как же на эти проекты сами киевляне реагируют? А вот как раз вот здесь, вот киевляне и смогут отреагировать. То есть, если не нравится там написать что-то, я такой плохой, а если нравится, то по возможности пожертвовать на как бы дальнейшее развитие вот такого вот интересного и оригинального, скажем, Киева. Вот. Потом в ближайшее время стоит сейчас такой эскизный проект по украшению совершенно ну, без них невозможно, но с ними тоже очень тяжело. Трансформаторные будки. Мы хотим вот эти вот многочисленные трансформаторные будки, которые во дворах, там, либо на улицах, так или иначе, превратить в, опять-таки, масштаб, плоскость для самовыражения художников. Для начала хотя бы меня, вот, а дальше там посмотрим на реакцию тех же художников. Есть, практически уже есть договоренность с Киевэнерго, они дают свои вот эти вот здания, которые пока никак не украшают наш город, для превращения их во что-либо. Вот. И как бы в дальнейшем рассчитываем и на финансовую поддержку, и на реализацию подобного проекта. Еще я тут забыл совсем, был еще вот весной открытие, так называемая стеночка с портретами. Там 8 детских портретов, 3 на 3 метра. Это как вариант украшения глухих стен в киевских домах, которых довольно много по Киеву. И кроме как натягивания там рекламных баннеров, я больше другого украшения я не видел. А мозаика очень благородный материал. И опять-таки хочется, чтобы это не была какая-то там месячная или там трехмесячная реклама перед выборами, либо там какой-то торговой марки, а было все-таки более-менее такое искусство современное, которое так или иначе там взаимодействует с киевлянами. Там, радует глаз и приносит позитивные эмоции. В принципе, все, что хотел сказать. Спасибо большое.